राम राम जी राम राम। बस आ जाऊंगा मैं 9:30-10 बजे तक। जी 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 ओके ओके 9:30-10 तक ठीक है जी। क्योंकि मैं I love Лех. Короче, движуха, сувениры, церкви какие-то, монастыри там где-то. Потом намонтировать будет отлично. Я думаю, это ступа, вот где толкут. Може індоєвропейська робота. Да, мова європейська. Ні, взагалі ж, по-моєму, це научно-науковий. конечно, по такой дороге с кем-то разбираться. Светлана, что же вы сегодня не крутите барабан? По храмам поехали, а барабан. Пуджа уже началась. Отлично, я тебя снимаю, между прочим. Меня? Да. They blow this in early morning before they start the puja inside. So, Красиво получилось. Знаешь, как на дороге, если не замечаешь. Да. Видно, в какой местности какая вода продается.
Какой часовой стрелки? Надо пойти послушать, куда как флажки. Так, держи. Что там? Лаки для волос. А. Красиво. I don't know.
так, да, Дим? Давай, да. Все? Снимаем. Вот она Света. Прыгает, танцует. Холодно. И красиво. Так, все, погнали дальше. Сейчас тут орла сниму какого-то. И вот Орел. там можно на фоне вот тех. Вот. Вот, пожалуйста, 5360, как я и говорю. Уже рука замерзает потихоньку. Ой, у меня полные карманы снега. Так, ну все, все. Заканчиваю, Свет. Заканчиваю. Кайф. Смеси беги. Все равно потерпи, не можешь заходить. Все будут. Давай. मारे जुबान हारे गई जान मुरली की थान कर बदुरदान बदबाजे पठावन И снег, снег. Чому так от як восени? Як пляма така. Не-не-не-не-не, не крути, это же в другую сторону, Дим. Иди. Туда, да, прямо, вот туда, в этим красные, в эти красные... Не, я тебя потеряла из виду. Вот сюда, да, Дим. О, да. Фантастика. So this monastery belongs to the Jigumpa sect. On the left side is His Holiness Fidelmon Session, who is the spiritual head of the Jigumpa sect. Okay. And they do puja early in the morning. So this is the assembly hall. This is the oldest one in this region, in this village. How old? It's around 200. This is called Guru Dushet. So here you can see he is holding a vajra in his right hand. Здесь на инкарнатах термины хуй с виновакой. Нам финиш. I would say from here you just put Yes. Yes. Vajra Dhara, Durjicham. This is the oldest one. This is around 20 something years old.
is actually it's something years old, but the wooden floor is the new one, except Это овес, для тех, кто не знает. Это Света, для тех, кто не знает тоже. Света его ест. С комментариями. Будет видео. Это едят монахи на пуджах, на завтраках. Очень вкусно. Успела. Успела? Да. Молодец. Класс. Это отличность. Хочешь, просто рассказывай, показывай. Вот гора, вот река. Вон гора, вот река. В смысле? Вот Совсем река. уже? Вон гора. Отлично. Все, я вот так дальше иду. Синхронизация с облаком не идет, потому что связи нет. Ну это просто что-то невероятное. Так а можно занимать любой или как? Дима, тут еще и потолок со звездами. Да-да-да. Эта туча уйдет и будут звезды. Боже, Дима, посмотри, это фантастика. Господи, это вообще это что-то нереальное. Полукругом. По часовой стрелке. Свет, ну я так уже. Аккуратно, Свет. Видно болото?
так сфоткать, а потім поставити, знаєш, на цей, на полтора. А, Наташа, сфоткай нас, пожалуйста, с Яной. Там только светом хорошо. Я отошла от камеры. Фоткай. Классно. Ну, чтоб ты меня тоже успел. Как на меня это самое красивое слово. Ты заходи сюда. нормально. Там наоборот сказала можно. Посмотрим, знаешь, что. А почему не заходить? Вода очень холодная. Нормально. Так? Дальше прям под рукой. Снимаю кисть уже давно. Ой, как классно. Це не я, це гриб. Правильно. Боже, ну какие цвета потрясающие, господи. Боже, глянь, какой цвет нереальный просто. Надо обходить кисть. Ну, теоретически вы, конечно, могли бы по берегу пойти, но... Не, по берегу мы не можем, по берегу болото, Дима.
Нормально. Ребята, конечно, чуть-чуть правила дорожного движения, наверное, не учили. Дорогу постелили, им забыли. Седлай коня, Дима. Ну, разве что спать, может быть, хуже было бы. Чего? Ну, потому что пока ходишь, то оно типа не ощущается, так как оно ложишься. Ходит вообще спокойно. Климатизации у них нет, потому что они всю жизнь тут прожили. Ну да. Идут. Подбирается все ближе и ближе. Ты приблизила? Да, конечно, на Смотри, пятерочку. смотри, смотри, все ближе и ближе, он смотрит. Конечно. Дим, ты помнишь, сними капюшон, Дим. Капюшон у меня нет.
the department, tourism department. Tourism. Горы видно? Видно? Да. Красиво якийсь. Rugu chicho, rugu. Rugu nyambo. Sweaters, gloves and all that by this. Обережно тільки з себе. Да. Да. Снимаю. А если я сейчас встану, меня будет видно в полный рост? Не. Ой, Симонечка. Какая крошечка. Тут Света поймала козленка, какой хорошенький. У него такие маленькие рожки, потрогай сверху. Боже, Милота, да? ты поедешь с нами домой? Поедешь? Боюсь, что его Поедешь в с нами? аэропорту не пропустят. Ребята, мы подъезжаем к озеру. Ребят, послушайте все внимательно, Алиса. Озеро красивое, но опасное. Вот, там есть топи, есть трясины. Поэтому... Yeah, now it reduces year by year. Ну, горячие источники, кстати, у всех у них такой запах почему-то. Понюхай водичку. Східниця. Все, Це ми були на яхтингу, да. а там був цілий острів, там було жовто. И все, приближай.
our shoes and all that. So we can go. Otherwise, it's not possible. Это здесь опасно, да? Бля, там даже сказала, что провалиться может через... То есть стрёмно ходить. Не, так а реально ж можно провалиться. Я всегда не знал. Вау. Кайф. Ну да, да. Это уже нормально. Вечером такой спокуваешься. Да. Ой, ну красиво. Дима на удачу гладит животик. Забыла, как его зовут. Смелее, смелее, Дима, чтобы удача была больше. Давай, на 3 там.